Обычно, когда ты уходишь под утро, вслед за тобой тропические дожди льют свое катастрофическое «подожди» и летят тебе с неба без парашютов последним маршрутом осеннего неба вожди. Так приходит сентябрь навстречу в мокром пальто, чтоб листва ложилась вальтом на твои побледневшие плечи, и молчание делалось частью речи в доме с громко закрытым окном. А за ним лишь закат, что длиной в шоссе, в нем как будто бы Бог опрокинул розе. И вместо признаний в длинных эссе он шлет тебе танец ворон. Он шлет тебе песни цыганских ночей под скрипку качель коноплиных садов. И пусть та из самых красивых грачей не станут гонцами твоих катастроф.